у вас твой или просто ненормальный сосед, как у меня. Послушайте. Первое, что нужно делать, это него прогонуть, чтобы он испугался. Первый шаг. Делаем вот так. Я у твоей двери. Второй шаг — это его очень испугать. Найдите какую-то штуку, которая есть у вас рядом с этой стеной, где орёт и вот этот. И делайте так, что как будто бы у соседа выбивается дверь. Потом послушайте соседа. И теперь он не говорит и не будет стукать. Да. Все, что это нужно делать, это вот так. Ладно. Всем пока! Скибиди-доп, оп, пеко-пекадусь.